Очень простой рецепт бисквита для торта «Чародейка». 4 яйца, щепотка соли, начинаю взбивать. Здесь не нужно отделять желтки от белков, взбивается все вместе. Добавила сахар 120 граммов и ванильный сахар и продолжаю взбивать. Яйца считаются взбиты достаточно, если вот так на поверхности остается какое-то время рисунок. Значит, яйца взбиты достаточно. Миксер уже больше не нужен для теста. Мука 120 граммов. Обязательно просеивайте муку. И вмешиваю муку в тесто. Если вы первый раз делаете бисквит, для подстраховки можете добавить чайную ложку разрыхлителя. Но если у вас яйца взбиты достаточно хорошо, как я показала с рисунком, то этого не нужно делать. Хорошо взбитые яйца – это самый лучший разрыхлитель для теста. И теперь последние два ингредиента. Это молоко комнатной температуры 40 граммов и растительное масло в равных пропорциях. Соединяю их и перемешиваю. Обязательно тщательно перемешать. Теперь добавляю немножко теста. И все это отправляю к общей массе. И окончательно смешиваю две массы. Смотрите, какая красивая получается. Какое красивое получается тесто бисквитное. Воздушное. Без комочков. Я подготовила разъемную форму. Она у меня размером 24 сантиметра диаметром, 6 сантиметров высотой. Отправляю все тесто в форму. Так, вот так сделаю несколько раз. И покручу. Это чтобы шапки не было. Бумагу подворачиваю под форму. И отправляю в разогретую до 180 градусов духовку минут на 25-30. Проверяем деревянной шпажкой. Пока готовится бисквит, делаю заварную часть крема. 2 яйца. 100 граммов сахара, 8 граммов ванильного сахара и 2 столовые ложки крахмала кукурузного. Все это перемешиваю. Молоко 300 миллилитров. Как только поставили крем на плиту, никуда не отходим от крема, постоянно помешиваем, чтобы крем не пригорел, иначе крем будет испорчен. Крем закипел и сразу начал густеть. Выключаю нагрев и снимаю с плиты, но продолжаю помешивать. Цвет крема зависит от того, какой у вас желток в яйцах был. Я специально взяла магазинные яйца бледные, чтобы крем получился беленький. Теперь нужно охладить до комнатной температуры, но обязательно закрывайте пленочкой в контакт. 50 мл молока и 100 граммов шоколада. Это будет заливка наверх торта. Шоколадка. Горький шоколад, темный. Ставлю на паровую баню и оставляю растапливать шоколад. Сливочное масло 180 граммов. Нарезала на небольшие кусочки и оставляю в теплом месте.
И теперь можно заняться бисквитом. Он у меня давно уже испекся, остыл даже прямо в форме. И сейчас я его вытащу из формы. Да, когда я вытащила его из духовки, я прошлась по краям, чтобы не треснул. Теперь остается его только вытащить из формы. Бисквит остыл, поэтому я его переворачиваю не на решетку, а на тарелку. Мне нужно разделить его на 2 коржа. Намечаю сначала по краям. С помощью нити разрезаю. Нить вставляю в прорези по бокам. Приподнимаю бисквит и разрезаю бисквит, затягивая нитку через весь корж. Все, нитка вышла, бисквит разрезан. Смотрите, какой получился. Нежный. Даже звук слышите? Влажный бисквит. Можно собирать торт. Заварная часть крема остыла. Я вам хочу показать. Никакая консистенция получилась плотная. Начинаю взбивать сливочное масло и постепенно в 3 захода добавляю заварную часть. Смотрите, какой красивый воздушный белоснежный крем получился. Такой крем и нужен для торта чародейка. Остается собрать торт. Большую часть крема выкладываю в середине. Я не пропитываю коржи, можно пропитать. Рецепт пропитки я напишу под видео. На 100 мл воды 1-2 столовые ложки сахара и прокипятить. Это будет сироп для пропитки. Если любите сильно пропитанные коржи. Но эти коржи получаются влажные за счет того, что я добавила масло растительное и молоко. Эти коржи можно не пропитывать. Положила второй корж. И теперь остатки крема. Распределяю тонким слоем по верху торта и по бокам. Прежде чем делать шоколадную заливку, обязательно в холодильник торт, хотя бы на часок. На холодный торт наношу шоколад. Выделяю его быстренько. Он быстро застывает. Смотрите, какой красавец шоколадный получился. Можно прямо так оставить тортик, поставить в холодильник. Но я еще украшу сверху белым шоколадом, чтобы он был настоящая чародейка. Белый шоколад 50 граммов положила в пакетик, в микроволновку распустила. И сейчас буду наносить узоры. Отрезаю вообще тоненький-тоненький кончик. Вот такая чародейка у меня получилась. И торт отправляется в холодильник на несколько часов. Торт постоял в холодильнике ночь. И теперь я отрежу кусочек.
Смотрите, какая красивая чародейка получилась. Очень мягкий тортик, без пропитки. Смотрите, просто воздушный. Настоящая чародейка. Обязательно приготовьте этот торт. Это просто райское блаженство. Этот воздушный бисквит. И советую вам, не пропитывайте бисквит. Он и так очень вкусный, влажный. И с этим кремом очень вкусно. Просто попробуйте, приготовьте, и вы поймете, как это вкусно. И вкусных вам тортиков, друзья!